Если ты слышишь стук, но не можешь понять, откуда он, не ищи источник. Его называют тихостук. Он появляется только после твоего звука. Шаг, удар, стук пальцем, даже случайное касание стены. Пока ты молчишь, его нет. Но стоит тебе ответить, и он повторяет ритм, но немного иначе. Тише, медленнее, не там, где должен быть. Ты думаешь, это эхо. Но оно учится. Сокращает паузы. Подстраивается под тебя. И в какой-то момент ты слышишь последний стук и понимаешь, он уже стучал за тебя. Если услышал стук, замри. Не двигайся. Не отвечай. А ты уверен, что все звуки в твоей комнате твои.